Ребята, перед пранком я советую вам подписаться на канал Морозов. Он снимает всевозможные пранки и социальные эксперименты, и если тебе нравится такой контент, а я знаю, что он тебе нравится, то обязательно подпишись на него. Контент тебя точно не разочарует, а впереди еще очень много интересного. Поддержим парня подпиской, лайком и хорошим комментарием. Ссылочка на канал в описании под видео. Эй, привет. Я уже неделю как потерял голос, но ты выглядишь очень привлекательной. Дашь свой номерок? Может, как-нибудь потусим? Да. Как зовут? Джесс. Джесс! Круто, круто! Необычное имя. Чем занята? У меня сейчас перерыв на обед. В Гарварде учишься? Не, в ПТУ на парикмахера. Ну тоже неплохо. Ты уже подходил ко мне в прошлый раз. Серьезно? Ага. Правда? Да. А как зовут? Тиен. Тиен? А когда? Я уже видел, засветилась. Ты не шутишь? Нет. Блин, как неудобно. А я как раз сейчас пытаюсь записать видео. Блин, сумасшествие, здесь не было уже, наверное, полгода. Правильно говоришь, что здесь был как раз полгода назад. И ты ко мне тогда яйца подкатывал. Привет. Я свой голос потерял примерно неделю назад, но ты мне кажется привлекательной. Я могу взять номер, может как-нибудь потусим? Голос потерял, у меня такая же фигня была на прошлой неделе. Я была на университетских играх, и прямо там по-жесткому бухали. Каждую ночь зажигали. А я на дне рождения друга. На днюхе? Ну и как, стоило того? Вижу, что да. Я Вивиан, а ты? Лучше напиши. Кинь смс-очку. Пока. Ты куда? Чё за хрень? Вернись, присядь. Это уродский подкат. Ну нет. Ты как ублюдок поступил? Ну погодь. Все, игра окончена. Не-не-не. Это все дерьмо. Ну ладно тебе, мы просто видосик снимаем, смешной. Смотрим на реакции. Вон там мой друг. Для ютуба снимаем. Ну что, подняла? Больше не будешь дуться? Ну ладно. Я голос потерял, прочти это. У меня есть парень. Ну, спасибо. Я свой голос потерял примерно неделю назад, но ты мне кажется привлекательной. Я могу взять номер, может как-нибудь потусим? О, хорошо. Готово. Рад знакомству. Я тоже очень рада. А как ты голос потерял? На дне рождения другу, ему 21 стукнуло. А, понятно, знакомая ситуация. Меня зовут Барат. Барат? А ты откуда? Из Казахстана. А, это очень круто. Займемся скайдайвингом.
Ну да, наверное. Посмотрим. Ну вообще я прикалываюсь, я могу говорить. Я снимаю смешное видео для Ютуба. Вот там мой друг с камерой. Вон он в кустиках прячется. Мы цепляем телочек по такому А, это забавно. сценарию.